Храп у ребенка может быть в связи с небольшим нарушением носового дыхания на фоне ОРВИ, это как поправимо, но бывают ситуации, когда это вызвано той же гипертрофией аденоидов, что требует определенного лечения, определенного внимания, потому что при длительном храпе перекрываются хоаны, то есть это в носовой полости у нас образование. Соответственно, хуже поступает кислород в мозг, и ребенок просыпается невыспавшимся, сонливым, невнимательным. В школе из-за этого могут быть проблемы, трудности с учебой, он будет рассеянным. Если храп затяжной и не прошел после симптомов ОРВИ, то правильно показаться к врачу. А здесь осмотр неизбежен, чтобы определить конкретную причину. Иногда же бывают инородные тела в полости носа. Поэтому пока мы не удалим инородное тело, храп не пройдет. Любой врач будет стараться ребенку помочь консервативно, даже если это требует более длительного лечения, чем хотелось бы. Из консервативных мер это и спреи в нос определенные, это и промывание носа, это и таблетированные формы лекарственных веществ. Здравствуйте! Сегодня мы побеседуем с лор-врачом в лице с Марией Николаевной. Здравствуйте, Мария Николаевна. Здравствуйте, Екатерина. Мария Николаевна, скажите, пожалуйста, а храп у ребенка – это явление чем обусловлено? Что это за проблема? Храп ребенка может быть вызван многими причинами. Одна из причин – это увеличенные аденоиды, то есть увеличенная носоглоточная миндалина. Также могут быть такие проблемы, как гипертрофированные небные миндалины, которые настолько гипертрофированы, что они смыкаются, и, соответственно, при вдохе происходит такой звук, как храп. Получается, храп у ребенка – это опасно? Храп у ребенка может быть в связи с небольшим нарушением носового дыхания на фоне ОРВИ, это как поправимо, но бывают ситуации, когда это вызвано той же гипертрофией аденоидов, что требует определенного лечения, определенного внимания, потому что при длительном храпе перекрываются хоаны, то есть это в носовой полости у нас образование. Соответственно, хуже поступает кислород в мозг, и, соответственно, ребенок просыпается невыспавшимся, сонливым, невнимательным. В школе из-за этого могут быть проблемы, трудности с учебой, он будет рассеянным. Также храп – это один из признаков тех же аденоидов, которые влияют на формирование лицевого скелета. И если аденоиды большие, лицевой скелет будет неправильно сформирован, и будут в дальнейшем большие проблемы с ортодонтической частью. То есть постоянные пациенты врачей, стоматологов, ортодонтов по выравниванию прикуса. То есть у таких детей формируется неправильный прикус, что, естественно, влияет в дальнейшем на всю жизнь. Храп может быть связан с остановками дыхания во сне, провоцировать остановки дыхания во сне. Например, те же небные миндалины, если они гипертрофированы, смыкаются и вызывают эту проблему, то вопрос должен решаться более категорически и оперативным путем, потому что это вопрос жизни и смерти ребенка. Выходит, это серьезная проблема, действительно. Да, это может стать серьезной проблемой и для родителя, и для ребенка. Если я правильно вас поняла, непроходящий храп после ОРВИ – это как раз-таки необходимость посетить лор-врача. Да, если храп затяжной и не прошел после симптомов ОРВИ, то правильно показаться к врачу и исключить проблему, о которой я сказала выше. А какими методами лечится данная проблема с храпом? Если проблема не серьезная, то лечение от 2 недель, бывает иногда до 3 месяцев, консервативное лечение. Вот. Если же более серьезная проблема, то тут уже зависит от того, как быстро ребенок попадает на консультацию к оперирующему лор-врачу или разрешается этот вопрос. То есть, если проблема серьезная, то, возможно, грозит операция? Да. Если проблема более серьезная, то, к сожалению, хирургический метод лечения здесь неизбежен. Заранее это мы не можем понять. Любой врач будет стараться ребенку помочь консервативно, даже если это требует более длительного лечения, чем хотелось бы. А оперативное лечение является уже крайней мерой. Консервативные меры – это уколы, таблетки?
Из консервативных мер это и спреи в нос определенные, это и промывание носа, это и таблетированные формы лекарственных веществ. Все тоже зависит строго от определенной ситуации. Мария Николаевна, скажите, а стоит ли самому пойти в аптеку и выбрать препарат для домашнего использования? Крайне не советую этого делать, потому что в аптеке чаще всего назначаются судосуживающие средства, которые разрешены в использовании до 7, ну максимум до 10 дней. Дальше мы только навредим. Правильнее будет обратиться к специалисту, потому что здесь осмотр неизбежен, чтобы определить конкретную причину. Иногда же бывают инородные тела в полости носа, поэтому пока мы не удалим инородное тело, храп не пройдет. Друзья, всего доброго, до новых встреч! До свидания.